Всем привет! Вы знаете, наше самое правовое в мире государство вот не устает меня поражать всеми гранями и глубиной процессов, тех процессов, через которые Фемида устанавливает торжество закона, да. Тех процессов, через которые нам, общественности, власть явно доказывает свою правоту и вот через что они стремятся покарать преступников, которые заслуживают всяческого покарания. Не, когда я прочитал новость про Фургала, какими методами теперь следствие и само убеждается в его виновности, и через что нас пытаются убедить, какие теперь вопросы, а Фургал виновен. Они аж по методике из двух составляющих, да, доказали, себе так они точно доказали. Там есть версия адвоката Фургала, зачем они это делают, об этом в конце. Но я сначала не поверил своим глазам. Вот вы что, серьезно? Вот это вот так вот теперь у нас доказательная база собирается? При всем наборе субъективности вот этих оценок и невозможности проверить объективность и самого хода исследования, и работы экспертов, которые делают окончательные выводы. Но у нас в нашем правовом государстве это все всерьез, да. Видимо, это, знаете, это как раз в моем понимании в одном ряду с голосованием через моргание. Моргнул перед телевизором, значит, и за Путина. 2 раза моргнул за час, значит, и за Единую Россию. Примерно вот так вот. Вот теперь вот у нас новый уровень сбора доказательств и формирование доказательной базы. Итак, вот смотрите. Раскрыты подробности уникального исследования, убедившего следствие в виновности бывшего губернатора, имеется в виду Фургала. Как стало известно «Коммерсанту», расследуя уголовное дело экс-губернатора Хабаровского края Сергея Фургала, Следственный комитет России впервые применил новейшую методику проверки показаний обвиняемого на предмет их достоверности. Использованные в этом исследовании зарубежные компьютерные программы и методы некоторых российских психологов-новаторов позволили экспертам усомниться в искренности господина Фургала, а их выводы, в свою очередь, стали уликой. Уже это и улика против него. Все. Какие доказательства? Вот какая фактура еще нужна, если есть выводы экспертов? Вот это улика так улика, да. Между тем, Верховный суд России не признает за экспертизой право отличать ложь от правды. Комплексное психолого-лингвистическое исследование Сергея Фургала было проведено по заданию следователя по особо важным делам Следственного комитета России Юрия Буртового. В течение 3 часов его подчиненные в присутствии адвокатов задавали господину Фургалу более полусотни вопросов, дав ему возможность в свободной форме не только высказаться по сути уголовного дела, но и заявить о проблемах, которые волновали самого экс-губернатора. Видеопротокол мероприятия, по данным «Коммерсанта», сначала обработали с помощью 2 программ, позволивших создать своего рода математическую модель допроса. Одна компьютерная технология анализа голоса, разработанная израильской компанией Немесиска, как дополнительный инструментарий для оценки достоверности представляемой респондентам информации, позволила разбить речь господина Фургала на отдельные фрагменты и выявить таким образом вокальные характеристики каждого ответа, такие как изменение тембра, увеличение громкости, снижение скорости речи, и так далее. В автоматизированную систему для выявления лицевых экспрессий человека фирмы голландской фирмы была заложена видеочасть допроса. С помощью этой программы, называемой в быту лицевым детектором лжи, специалисты планировали распознать, какие эмоции переживал господин Фургал, отвечая на тот или иной вопрос следователей. Счастье, грусть, гнев, удивление, испуг, отвращение, либо безразличие. Интерпретировать, вот это очень интересный момент и важный момент, потому что одно дело, что там программа зафиксирует, считает и какие алгоритмы она на гора выдаст, но самое важное, кто и как будет интерпретировать, то есть расшифровывать и объяснять полученные результаты. Интерпретировать результаты компьютерного моделирования допроса было предложено комиссии, в которую вошли 4 экспертов. Психолог, психиатр, лингвист и даже специалист в области наркологии и сексологии.
Манеру общения Сергея Фургала эксперты в целом классифицировали как речевой шаблон выступления чиновника. По их мнению, даже отвечая на вопросы следователя, он использовал эмфатические ударения и ораторские паузы, стараясь оказать манипулятивное речевое воздействие на собеседников. Внимательно следил при этом за их реакцией на свои слова. Обвиняемый, согласно выводам специалистов, использовал и прием самопрезентации. Он преподносил себя человеком, который и в СИЗО сохранил высокий социальный статус и пользуется доверием большого количества людей. При этом экспертам не понравилось отношение Сергея Фургала к обвинению в организации 2 убийств и 1 покушения, совершенных на Дальнем Востоке в 2004-2005 годах. Согласно их выводам, экс-губернатор попытался дискредитировать претензии Следственного комитета, назвав их расплывчатыми и не имеющими логической связи с реальностью, а на конкретные вопросы отвечал рубленными схематическими фразами. Господин Фургал, отмечают участники исследования, ни разу не произнес фамилии жертв преступлений, уклонялся от прямого обозначения предмета разговора, предпочитая заменять слово «убийство» словом «обвинение», что свидетельствовало о крайней степени волнения. Слушайте, ну вот по этим выводам о крайней степени волнения можно судить и о другом человеке, да, который тоже в своих речах, отвечая на прямые вопросы, старается избегать упоминания фамилии живого еще человека. Вот вспомните, Путин, когда называл фамилию Навальный? Вот просто тут столько пересечений интересных аналогий. Вот те самые выводы, к которым пришли эксперты, обвиняя Фургала, им не понравилось, как он отвечал. Ну, понятно, не понравилось, что он посмел не согласиться и попробовал, наверное, как-то перевести стрелки, в чем-то обвинить или заподозрить Следственный комитет и, собственно, отвергать свою вину. Экспертам это не понравилось. Странное поведение Фургала, особенно если он считает себя невиновным. Да. Но вот все-таки, я говорю, вы оцениваете то, в чем они его обвиняют и почему считают его виновным. И это очень интересно, я говорю, перекидывая аналогии на поведение другого человека, вот в чем бы его тогда посчитали виновным, если бы все эти же самые основания легли в исследование его поведения и конечных оценок вот его решений и поступков. Тогда в чем он тогда должен был бы виноватым быть? Тот самый человек, который старательно не произносит фамилию Навальный. Идем дальше. Рассказывая об эпизоде с убийством бизнесмена Евгения Зори, экс-губернатор сообщил, что узнал о совершенном преступлении через несколько часов, но информация тогда была противоречивой. Ему сначала сообщили, что раненый выжил и дает показания, а потом, что на самом деле он убит. Сергей Фургал заявил, что отреагировал на новость словами «очень хорошо», а потом объяснял, что имел в виду, конечно, первое сообщение, то, что Зоря выжил, но был ранен. По мнению экспертов, путаница в ответах свидетельствовала о неуверенности говорившего. На вопрос следователя о том, что делал сам господин Фургал в день убийства господина Зори, система зарегистрировала ответ «Ой, послушайте, не помню», который опять же не понравился экспертам. Междометия, по их мнению, понадобились обвиняемому, чтобы выиграть время и уклониться от прямого ответа. С той же целью Сергей Фургал, по их версии, использовал повторы. Комментируя покушение на Александра Смольского, который был ранен, но выжил, он заявил: «Уже не помню, честное слово, не помню». Это вот что ли не понравилось? Слушайте, я не то что там примерно так же ответило, наверное, бы подавляющее большинство людей в нашей стране, просто из-за ментальности и из-за того, как мы знаем и пользуемся русским языком. И куча вот этих междометий, тем более, когда тебя спрашивают про события, которые там 15-20 лет назад случились, а если ты еще и внутренне уверен, что не имеешь к этому отношения, да что ж это, сейчас, погодите. Вот я говорю, да он еще четко и конкретно ответил. Я бы еще больше навалил вот всяких вот пауз и междометий, просто потому что это действительно глупая тема. А вот это вот считается повторами. Уже не помню, честное слово, не помню. Абсолютно нормальный ответ. Для нашего человека абсолютно нормальный. Но когда надо прикопаться и надо найти, чем бы быть недовольным, идем дальше.
Наконец, эксперты полагают, что обвиняемый вышел из себя, когда следователи попросили его вспомнить о других убийствах, совершенных на Дальнем Востоке в начале 2000-х годов. Даже если он вышел из себя, но есть из-за чего. Если к тебе прикапываются с вопросами, ты, во-первых, понимаешь, потому что ты потенциальный обвиняемый, и к тебе это все попытаются привязать, а ты себя считаешь невиновным. Но ты чувствуешь, что тебя раз за разом настойчиво под это подгибают, и ты чувствуешь, что тебя будут даже по беспределу, ну предполагаешь, даже по беспределу тебя будут подводить под это. Конечно, ты взбесишься, конечно, тебе это будет не нравиться, конечно, ты будешь выражать свое недовольство. С чего бы вдруг, да? Вышел он из себя. Мне кажется, есть из-за чего. Ну, это мое субъективное. Правовое государство, мы ж помним, мы ж видим и можем оценить теперь, как у нас доказывается вина человека. Да, ну это шикардос. У Сергея Фургала, по их мнению, по мнению экспертов, изменился тембр голоса, сбилось дыхание и десинхронизировалось тело. После чего он плотно сжал губы, давая таким образом понять, что больше не желает обсуждать эту тему. Ну, я объяснил, почему. Еще одним защитным механизмом обвиняемого, как следует из заключения, стали насмешки и сарказм. Они были зарегистрированы при обсуждении с Сергеем Фургалом, вызывающие у него затруднения и представляющие повышенную значимость и угрозу темы соглашения о сотрудничестве с Генпрокуратурой, заключенного его бывшим деловым партнером Николаем Мистрюковым. По словам Сергея Фургала, ознакомившись с его признательными показаниями, он пришел к выводу, что тот не мог написать их без чужой помощи. «Я знаю его 20 лет, не тот уровень грамотности», сообщил господин Фургал. По словам обвиняемого, его последняя встреча с Мистрюковым произошла во время очной ставки. Тогда последний якобы и сказал: «Иваныч, извини, своя рубашка ближе к телу, поэтому я сел на досудебку», ну, на соглашение досудебное. Затем господин Мистрюков заявил уже следователю: «Ваша честь, я буду говорить правду, только правду и ничего кроме правды». Этой фразой господин Мистрюков, по мнению Фургала, здорово напугал своего адвоката. Защитник сразу полез в карман, достал из него железную коробочку, вынул оттуда таблетку и протянул ее клиенту. А тот, как выразился экс-губернатор, сразу ее съел. Я не раз советовал Николаю Владимировичу, Мистрюкову, быть поосторожнее с таблетками, сказал обвиняемый. Стоит отметить, что участники исследования проделали титаническую работу, объем которой составил 3 тома уголовного дела. То есть вот это вот все, это уже 3 тома уголовного дела. Доказательная база. Эксперты зарегистрировали несколько сотен вербальных, невербальных признаков, свидетельствующих, по их мнению, о неискренности господина Фургала. Среди них такие, например, как глазодвигательный паттерн, предпринятый испытуемым с целью избежать устойчивого визуального контакта со следователем, или его постоянные попытки сменить положение тела, расцененные специалистами как лимбическое бегство от допроса. Как пояснил «Коммерсанту» один из близких к проведенному исследованию специалистов, вся эта терминология была заимствована из научного труда «Системные показатели неискренности», автором которой является заведующий кафедрой связей с общественностью и журналистики Российского государственного торгово-экономического университета Марина Коноваленко. Однако с выводами доцентка Коноваленко, считающей признаками лжи такие, например, проявления, как глотательные движения, покашливание, ерзание, частые прикосновения к лицу, согласны далеко не все ее коллеги. По мнению заведующей кафедрой судебных экспертиз и криминалистики Российского госуниверситета правосудия Татьяны Моисеевой, подобная методика оценки достоверности показаний не прошла должной апробации и не признана рядом ученых и экспертами ведущих экспертных учреждений, поскольку основана на данных литературы без проведения собственных экспериментальных исследований авторов. Профессор Моисеева считает, что отсутствие общепризнанной методики оценки достоверности показаний не позволяет использовать такого рода исследования в рамках судебной экспертизы. Примерно то же говорится и в информационном письме Национального медицинского исследовательского центра психиатрии и наркологии имени Сербского о неправомерности определения достоверности показаний путем судебной экспертизы. По мнению авторов письма, единственный достоверный признак лжи был зарегистрирован у сказочного персонажа Пиноккио. У него при вранье удлинялся нос. Отсюда привычка человека трогать свой нос при разговоре называется в психиатрии синдромом Пиноккио, утверждают специалисты Центра имени Сербского. В свою очередь, заместитель председателя Верховного суда, председатель коллегии по уголовным делам Владимир Давыдов в одном из своих постановлений указал, что оценка правдивости показаний является исключительной компетенцией следствия и суда, а не эксперта. Вот вы знаете, перед тем, как озвучить оценку
адвоката Фургала, с чем это все связано, может быть, а вот эти вот все, да, вербальные, невербальные, покашливание, поеживание, сбивчивость какая-то, шуточки-прибауточки, вот этот вот сарказм, да, как увод от темы и попытка что-то скрыть в себе. Никому больше в нашей стране не присуще такое поведение. В чем тогда может быть виновен человек, который старательно не упоминает фамилию Навальный, который все время в своих выступлениях покашливает, поперхивается, ерзает и ведет себя как-то неуверенно, уводя вот эти всякие лимбические, хронические взгляды. Но вот как-то вот все то же самое, что вешают на Фургала, присуще в поведении, в общении в публичном, в ходе обращений каких-то, пресс-конференций, ответов на вопрос. Ну, короче, вот любые выступления такого рода, они все полным набором присущи вот этому невысокого роста человеку, да, который избегает произносить фамилию Навальный. О чем это говорит тогда? Ну, по логике этих же экспертов, а? В чем тогда этот человек виноват? И не пора ли тогда ему занимать апартаменты рядом по соседству, а может даже в одной камере посидеть, чтобы они обменялись вот чем-то из своей жизни. Сравнили бы эпизоды, сравнили бы поведение. Ну вот, ну это же глупость. А? Вот я говорю, вот тот человек, о котором я, вот сейчас вот, приводя его в пример поведения, говорю, вот, я же оцениваю просто именно что его поведение. И если для следствия и для экспертов поведение Фургала говорит о многом, вот, о столько многом, да, и является подтверждением его вины, ну, расширяйте тогда логику свою и распространяйте ее на поведение других людей, в частности, этого человека. Что, слабо? Вот, а Фургалу нормально. Для Фургала это четкое определение вины, доказательная база. И никто не смеет в ней сомневаться, потому что 3 тома уголовного дела заняты выводами этой экспертизы, которая является плодом субъективной оценки ситуации 4 экспертов, которые от кого зависимы в этой жизни, на кого работают, и их экспертная оценка – это объективное, искреннее выражение их мыслей и их понимания поведения человека, или это подгон конкретных вот математических моделей, да, вот техника зафиксировала, а это подгон любых данных под заранее определенный результат, под конкретную задачу. А вот как? Вот я почему-то уверен, что наши эксперты настолько универсальны и настолько профессиональны, что они любую модель могут сначала вот сейчас вот доказать ее достоверность в плане вот этой версии, да, вот потом затмение у кого-то там кончится, на завтра поступит команда, и они эту же модель с этими же данными, основываясь на этих же показаниях, вот ровно на 180 градусов разворачиваются и опять алга. И докажут все ровно то же самое. Ну, допустим, да, набор каких-то там внешних проявлений в поведении Фургала может свидетельствовать о том, что он лжет. Он нервничает. Он понимает, что ему вот задаются вопросы, на которые организм не может реагировать иначе, он его выдает. Это вот одна версия. А потом будет версия, что вот то же самое поведение свидетельствует о том, что Фургал внутренне, морально не может принять даже самих обвинений. Он нервничает, потому что он не может принять обвинений в свой адрес по этим абсолютно бредовым основаниям. И он внутренне протестует, и поэтому он не может быть спокойным. Потому что он понимает, какой бред на него вешают. И что он, абсолютно невиновный человек, вот, вынужден иметь дело вот с подобными обвинениями. Ну вот чем не объяснение, да? Вроде бы набор один и тот же. Ну, как хочешь, так и трактуй. То ли нервничает, потому что понял, что он на пороге прокола, да, его раскрыли, то ли нервничает, потому что он внутренне не приемлет тот бред, который на него пытаются повесить. Он без вины виноватый, но понимает, что его вот будут казнить, фигурально выражаясь, именно вот потому что потому. А вот почему? Может быть, вполне вероятно, и вторая версия, да, вот теперь внимательно оценки адвоката Фургала.
Его адвокат Сергей Гроза сообщил «Коммерсанту», что материалы лингвистического исследования ему для ознакомления еще не предоставляли. Однако, описанную в «Коммерсанте» методику защитник назвал опасным прецедентом и попыткой следствия заменить отсутствующие в уголовном деле доказательства квазинаучными экспериментами, не имеющими четкой научной базы. С таким же успехом можно было бы обратиться за консультацией к экстрасенсам, считает он. Ну, совершенно четкое определение. У них нету реальной доказухи, фактуры, документов, я не знаю, фото, видео, каких-то фактов, каких-то достоверных показаний, которые можно считать было бы не полученными через давление и наговором, наветом, вот, а реальной доказухой. Вот этого всего, видимо, у следствия нет, поэтому аж 3 тома они накопали такой вот базы доказательной. Эксперты, оценив ерзание, покашливание и нежелание смотреть на следователя, который, может быть, уже остопротивил за это время. И реально, неприятно смотреть на человека, который, очевидно, тебя вот гнобит и давит, и склоняет к совершенно определенной цели. А ты не можешь его нормально воспринимать, потому что на уровне психологического восприятия ты понимаешь, что это твой враг, у которого цель тебя уконтропупить. А ты к нему, да, конечно, смотришь с любовью и обожанием на него. Да, приятный человек для созерцания. Бред. И вот адвокат четко говорит, доказухи у них нет, поэтому они лепят Горбатова. Да. Квазинаучно, псевдонаучно. Но вот чтобы... 4 эксперта! Как им можно не верить? Только тогда пусть эти эксперты для достоверности исследуют поведение Путина, который кашляет, ерзает, бурчит что-то, сбивается и ведет себя неуверенно в кадре, наверное, в разы побольше, чем Фургал. В чем же тогда он по этой логике-то виновен, а? И Навального не называет. Ладно, вот такая вот история, я уж не буду ходить больше кругами. Просто меня это до глубины души возмутило именно и по форме, и по содержанию. Вот та степень абсурда, которую нам, степень эту, предлагается теперь считать нормальностью и опираться на вот это как на закон. Это бред. Напишите, это мои субъективные оценки. Напишите ваши субъективные оценки по вот этому эпизоду, о чем вам это говорит. Будем сравнивать и обсуждать в комментариях наши мнения на этот счет. Предлагаю подписаться на канал Абзац ТВ тем, кто еще не подписан на мой канал, а те, кто уже подписался. Я благодарю за ваше внимание и доверие, и моя обычная просьба, чтобы канал и дальше динамично развивался, рекомендуйте Абзац ТВ к подписке, ролики мои к просмотру вашим знакомым, друзьям, близким, чтобы у них был более простой доступ к контенту, могли бы отсматривать видео, предлагаемые вашему вниманию, обдумывать их содержание. Ну и потом высказывать собственные мнения, оценки на этот счет в комментариях тоже. Напоминаю всем, кто еще не воспользовался опцией YouTube, колокольчик-оповещатель, нажимайте этот значок уведомлялку, и система YouTube будет вам присылать извещения о появлении на канале новых роликов. На этом все. Спасибо за внимание. Пока.